Всем привет, ребята, с вами я, любитель Нутеллы, и, короче, сегодня с утра я хотел записать Dead Park. Да. Но, знаете, что мне выдал этот Dead Park? Он мне выдал, что я не заходил в игру 2 дня, а значит, надо все просто убрать все мои сохранения, все, что я там работал, что я там играл, и все послать мне нахер. Я решил, идут они сами нафиг с таким вот этим. Вы конечно, поймете, я не должен, по идее, говорить плохо про какие-то игры. Но теоретически я сейчас скажу плохо. Потому что, ребят, реально, да, разрабы хотят, чтобы человек играл каждый день. Но надо дать человеку иметь право играть не каждый день. Есть ютуберы, которые не могут играть каждый день. Есть. Почему я должен опять перепроходить все, чтобы потом начать с того места, на котором я остановился, а? Поэтому я решил так, пока они не исправят эту ошибку, я не буду играть в Dead Park. А заменю его пока что метелью. Да, мы теперь будем начинать проходить метель. И я зашел, у меня какой-то инвентарь предлагает выбрать что-то. Есть классический, какой-то мясник, доктор. Допустим, классический костюм для маньяка, вот. И что мне куда дальше? Понял, это было вот это вот. Ладно, ребят, что ж. Начнется игра. Да, у нас тут 4... у нас тут только 3 персонажа. Я так понимаю, начинаем с Алана. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Погнали. Так, сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Метель, я шел и думал, поскорее. Озвучка кайф. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упал лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Все, это вся история, так понимаю, да? Так, отлично. Мы в каком-то деме. И что нам надо сделать? Мы в клетке. И как тут? Ага, заперто. Отмычка. Так. Я с тобой согласен. Блин, встать можно. Так. Какой-то электрозамок. Нет электричества. Ага. Электричество вроде бы выключил. Или нет, это не за электричество. Ну-ка. Стоп, электричество. Как нет? Что я сейчас включил? Провода. Ничего не понял. Так, 2013. Угу. Опа. Собак с копками. Как их? Нет, это ничего не делает. Так, окно. Может, просто отдеревать эти доски и свалим, Опа, чертеж кирки.
Опа. Угу. Так, 13 декабря. Внимание, светло по 20 на сильный ветер со снегом. Ага. Не знаю, даст ли мне это что-то, но стоит забрать. Так. А, у меня есть уже забытый ключ. Так, стоп, что? Ну-ка, их надо рожать. Как рожать-то? Вспоминаем уроки технологии. Как рожать тиски. Так, ладно. Так. Опа. А это у нас что? Цифра 7. Что-то это не особо нам что-то дает. Опа. Опа-на. Так, 13.01.2012. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся так. Ага, да, в этой же комнате какой-то псих закрыл меня в железной клетке. Я решил позаботиться. Я сейчас чуть не сказал, я решил позаботиться. Он решил, короче, позаботиться с, я так понимаю, с этим Максом. Ага, он бил его током, но что-то его отвлекло, и он нашел дальнюю часть дома. Ага. В комнату найти выход, входная дверь была заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Терминал и открыть ее она ввела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю записку возле лёва, попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что нашел путь к соседнему, скоро этот кошмар закончится. Пароль это север, запад, восток и юг. Север, запад, восток, юг. Ага, думаю, логически. Север, запад. Не, это не здесь связано. Это не то. Так, причем здесь север, запад, восток, юг, думаем. У нас еще есть календарь. А, дверь. Дверь с электронным, подожди, где? А, стоп, я понял, чёт. Ну-ка. Ничего не понял. Так. Коробки. О, 5. Коробка цифрой 5. Ну-ка, пробуем. Не, не так работает. Походу я должен понять код и только потом подойти сюда. Так. Ох уж сложное чувство прохождения будет, потому что ничего не понимаю. Что делать? Опа, 9. 7, 5, 9. 7, 5, 9. И что дальше? Ну, 7, 5, 9. Так. А. Отмычка. Так. 7, 5, 9. А. Так, тока нету, да? Панель управления, нет электричества. Это электричество ведет туда, да? А, и поэтому, правда, оно тоже... Так. Обрыв провода. Ну-ка, а может попробовать его календарем заклеить, а? Ну, я пытался, по крайней мере. О, 0. 7, 5, 9, 0. Почему я не могу? Я, в принципе, нашел все цифры, я так понимаю, что они отсюда.
7590 или 0597 или 9570 или 5790. Какая к черту разница? Ладно, врубим пока что электричество. Ладно. Думаю, на сегодня на этом мы, по крайней мере, закончим. С вами был я, любитель Нутеллы. И вы были на канале Let's Play от Любителя Нутеллы. Всем пока.